Ну что. Видите? Никто ничего тут не ллабает. А вот все, еще кулечки. Что это за кулечки? vamos que... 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 центр прямо в парке что идем дальше Лент, что Как вы думаете, сколько это дерево вырастет? Сколько ему надо времени, чтобы это выросло? После сколько тут никто ничего не убавил. Ну, сейчас обойдем с той стороны. Тут только что детки были. Скаты тут. Что тут только нема, бля. Все тут. Тут все, бля. И ящики с овощей, и Держут, держу территорию для кого-то. Ну что? рушится. Ну, нашли, что поставить сюда. Значит, для кого-то что-то вон и тут держит. Вы помните я тут видео снимал по поводу этого бурьяна выше головы так вот я вам скажу так его уже нету этого бурьяна видите его убрали <свы> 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 это говорит о чем Значит, они могут это все делать но они не хотят не хотят башни. Вот лежит палка. Вот это такие голубые ямы. Чтобы вы поняли. Вот. Глянем сюда. Что тут? Что-то тут равнули и поломали. Ну и хвата. Подвязать не надо. Все, вы поняли, да? Вот тут был бурьян выше головы. Его убрали. А там в парке так ничего не убрали. Все, смотрим дальше. Здравствуйте, Киев, Кривый Риг, Украина. Це я був в Києві і завітав в той парк, де були гнидники. Так вони там і осталися. Це центр. І коли я туди заходив, двоє школьників там бігали. По всім мусорникам. Возле скоростного, ви бачили, стеклянный навес. Там тоже був бульян. выше головы. Я делав там видеосъемки фиксации и вылаживал их. Ну там убрали. Почему вони их убрали? Потому что вони там убрали. А тут держать. кому продать эту территорию. Люди возмущаются, ну ничего, повозмущаются, все равно они его продадут. Так как это делается везде. Вот там, где гнидники, вот там готовлять они территорию на продажу. Чтобы не было конкурента, кто хочет поиметь этот кусочек земли. Они это делают Поняли к чему? Я вам в следующих видосиках покажу і розкажу, як я їздив в Вінницу, в поїздах, як я їхав, з Криворога на Київ, і з Києва на Вінницу. Побачите там Рево. Я вам розкажу, як я в поїзді розговариваю и як ведуть себе люди. поездах, в вонючих поездах и в чистых поездах. И запаха даже нету. Сухие. У нас все обоссано, а там все чистенько. Я вам расскажу за жидо Бандеров, жидо Хохлов, жидо Хацапов, за всех. И вы сами это все перемелите у себя. Зачем я это все сказал? Вам всего доброго, до новых встреч. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.